Здравствуйте, в эфире программа ТТТ. Сегодняшним моим гостем доктор политологии, президент Международного агентства по развитию и политике Аликбек Джекшенкулович. Здравствуйте. Аликбек Джекшенкулович, готовы ли вы ответить на мои прямые и порой неудобные вопросы? Добрый день, я постараюсь. Вы работали министром иностранных дел, возглавляли государственные структуры. Успели ли вы воплотить задуманные цели? Ну, конечно, все задуманное не удалось, но мы начали делать в Министерстве иностранных дел серьезные реформы в плане поднятия авторитета министерства, прежде всего, ее координирующей роли, ну и имиджа страны, улучшение инвестиционного климата. Некоторые задумки удалось, и некоторые, к сожалению, из-за недостатка времени не удалось сделать. Почему вы оставили пост Министерства иностранных дел в 2007 году? Это было ваше собственное решение или вас вынудили это сделать? Нет, это было решение президента, но это был результат целых интриг, потому что я стал для семьи неудобным. По многим важным вопросам принципиального характера я отстаивал свое мнение. Вы помните, наверное, общеизвестную историю по Хипику, когда и президент, и премьер-министр хотели, чтобы наша страна вошла, но Министерство иностранных дел изучило этот вопрос и выступило против, поскольку более 30 стран вступили, и они все фактически свой экономический суверенитет потеряли, но и не избавились от долгов и бедности. Это была главная причина. Второе, по кадровым вопросам у нас были разногласия, потому что члены семьи часто хотели, чтобы я назначил на те или иные должности разных людей, которые не соответствовали ни нашим требованиям, ни профессиональным уровням. Ну и третье, конечно, это американская база, где я принципиально настаивал на то, чтобы или эта должна база уйти, или она должна достойную, так сказать, арендную плату платить. Какие изменения произошли в работе МИДа за 10 лет после вашей отставки? Ухудшились ли взаимоотношения с Узбекистаном после вас? Как вы считаете? После моего ухода действительно отношения были заморожены по ряду причин. И политического, будем так говорить, и характера, и отношения между лидерами испортились. Ну и вот недавно только визит, то есть с 2006 почти перерыв был огромный. Это в 2017 году произошло, это 11 лет был перерыв, у нас не было взаимных визитов. Я имею в виду двустороннего характера на государственном и на официальном уровне. Проанализировав, можете ли нам честно ответить, какие ошибки были совершены МИДом при вашем руководстве? Что бы вы хотели изменить, если вернулись бы назад? У меня были две ошибки. Первая – доверчивость. Значит, я многим политикам доверял, которые оказались не теми людьми, которые я думал. Ну и второе, это, конечно, надо было более гибче в некоторых вопросах действовать. А так, в остальном, я считаю, если сравнить состояние МИДа 2007 года, когда мы написали и внешнеполитическую концепцию, и положение о МИДе изменили, и в целом отношение к МИДу изменилось в стране в позитивном плане. И авторитет ее поднялся. Сейчас мы, к сожалению, МИД не слышим вообще, вы знаете, ни министра, ни замов. Никто народу и обществу не объясняет, почему те или иные процессы в мире происходят, какова позиция Кыргызстана по тому или иному вопросу. И вообще, какую мы внешнюю политику ведем. В целом, каких-то ни стратегических, ни тактических ошибок не было. Просто были ошибки вот такого, ну, будем говорить, мелкого характера, когда я доверял своим замам, когда даже президент Бакиев сказал там заместителей снять, я их отстоял, но они потом меня предали. Ну и что касается изменений, ну, тут уже давайте не будем забегать вперед, если бы, потому что это такое дело, сами знаете, могут по-разному интерпретировать мои слова, и мидовцы могут обидеть, я бы не хотел бы их обижать.
Какого внешнего курса должен держать Кыргызстан? Что вы посоветуете Кыргызстану как опытный дипломат и бывший глава дипведомства? Во-первых, во внешнеполитическом ведомстве должен быть порядок и дисциплина. И ответственность. Вот три слова. Порядок, дисциплина, ответственность. К сожалению, МИД – это полувоенная структура, где есть очень жесткая вертикаль и должно быть очень тесно взаимосвязано с силовыми структурами, работать должны. Порядок, дисциплина. Если расшифровать, вы знаете, когда наши дипломаты попадают в какие-то непристойные истории, кто-то там спиртным торгует, сигаретами, это в средствах массовой информации, кто-то пьяным за рулем ездит, там какие-то истории попадает, кто-то друг на друга жалобы пишет, да? Ну это все, надо понять, что это все удар по имиджу страны. Дипломат – это лицо страны. И когда дипломат работает в той или иной стране, о нем судят в других странах, какие же кыргызстанцы и вообще, будем так говорить, о кыргызах. И последняя ответственность, к сожалению, я за последние годы не слышал, чтобы был на коллегии Министерства иностранных дел рассмотрен вопрос об ответственности того или иного дипломата или посла. Обычно мягко все делается. Я думаю, что для того, чтобы был порядок, то вот эти дисциплинарные какие-то, будем говорить, проблемы или беспорядки, они должны гласно освещаться, чтобы другим дипломатам повадно не было. И чтобы дипломаты других стран знали и думали, что Министерство иностранных дел спрашивается о своих и несут ответственность за неправильные поступки, за свои неправильные действия. Это очень важно. В чем сегодня страна нуждается? Это, во-первых, в инвестициях. Страна нуждается в грантах, в какой-то технической помощи, в новых технологических, будем так говорить, измерений. Да? То есть есть конкретные вещи, которые посол должен отвечать за свою работу. С каждого посла надо конкретно спрашивать, какую он работу делать. Не просто болтологией заниматься, популизмом, да? А конкретно цифрами и конкретными данными. Посол сейчас у них очень высокая зарплата. Мы, допустим, если получали около 2000, сейчас им в 2 раза почти увеличили зарплату. Так они должны соответствовать этой зарплате, правильно? Но, к сожалению, пока мы не видим этого. Может быть, мы не знаем, но обычно работу видно, когда какие-то крупные проекты приходят и говорят, такое-то посольство, такое-то. А так в основном у нас внешняя политика держится на взаимоотношениях лидеров между странами. Недавно разгорелся дипломатический скандал. Посол Кыргызстана в Южной Корее Кылычбек Султан высказался резко о незаконных поручениях министерства, заявив, что встречать людей, приезжающих на учебу или по личным вопросам, в обязанности посольства не входит. Мы не туристическое агентство, чтобы встречать приезжающих по личным вопросам. Скажите, это давно сложившаяся традиция или это происходит только сейчас? В результате этих интриг, я думаю, что больше имидж государства пострадал. Представляете, если посол и между МИДами, то инвесторы, то те люди, которые к нам приехали, скажут, если у них в такой государственной, будем так говорить, органах среди чиновников, это же посол тоже чиновник, нету дисциплины, друг на друга жалобу пишут, то как они подумают о нашей стране? Это очень негативный показатель. А с другой стороны, и посла, может быть, понять можно, потому что это связано со средствами. Потому что, знаете, даже в Бишкеке, чтобы съездить в Манас и встретить гостя, это нужны деньги, правильно? А там, в Южной Корее, тем более. И второе, может быть, Министерство иностранных дел злоупотребило, будем так говорить. Ну, бывает по-человечески, да, кого-то попросишь и встретить, каких-то друзей, это можно понять. Но это если системой стало, то, конечно, это тоже должна быть какая-то дана оценка. Наши соотечественники за рубежом часто высказывают недовольствие работникам посольства, вице-консульства, консульства. Их обвиняют в бездействии и равнодушии. Вы об этом знаете?
Но, к сожалению, такое явление участилось. Это почему? Потому что снова же вопрос безответственности. Дипломат, выезжая за границу, он не чувствует, что он не просто чиновник, который получает хорошую зарплату, а он прежде всего представитель страны. Какого ранга не имеет значения, атташе или посол. И по нему судят о стране. И третье, элементарно, он должен быть человеком и патриотом своей страны, если гражданин обращается, чтобы он, как говорится, смог реагировать. Надо спрашивать послов, как работает, какая эффективность, какой результат. Вообще в мировой практике и в таких цивилизованных странах каждый дипломат обычно он отчитывается и перед МИДом о своей работе, и каждый дипломат он чувствует свою ответственность. Вас не было в составе Временного правительства в 2010 году. Вам не предлагали должности? Не, мне предлагали. 10 апреля 2010 года, значит, Отунбаева пригласила. Они сидели тогда в Министерстве обороны, если вы помните. И пришел Атамбаев, он тогда первым вице-премьером был, и предложили министра иностранных дел, но я отказался. Те, кто в свое время критиковал бакиевское правление в клановости, семейности и коррупции, наконец сами пришли к власти, управляли страной целых 7 лет. Сумели ли они перебороть то, в чем критиковали предыдущее правление? К сожалению, они не смогли перебороть те основные проблемы, которые существовали в нашем обществе. Вот говорили, помните, суперпрезидентская страна, а мы сейчас стали парламентской. Ну, мы все знаем, что парламентское – это формально, а в стране решал и решает один человек – президент страны. И депутаты что, разве имеют сегодня свое мнение, что ли? Они в лучшем случае могут что-то прокомментировать. Когда до решения доходит, если вы замечаете, вот когда формируют правительство, там критикуют, что-то говорят, а когда решение, и оппозиция, и все единогласно голосуют за то, что свыше предлагает. В этом проблема, понимаете? Поэтому это вот первая часть, что касается. Вторая часть, допустим, проблемы с коррупцией. Что мы можем сказать, что победили? Мне, допустим, я не ожидал, но мне очень понравилось выступление на Совбезе вновь избранного президента Джеймбекова, когда он очень жестко и ясно дал понять и четко сказал обществу, дал сигнал, что он будет бороться с коррупцией, и назвал силовые ведомства, и суды и так далее. Оттуда же ведь корень, значит, будем говорить, зла коррупции. То есть коррупция не удалось победить. Я бы так сказал, коррупция она была очень избирательная. Кто неудобный, тех правда, неправда обвиняли в коррупции. Значит, но расцвет коррупции сегодня всем известен. Ну и третье, что касается справедливости судов, справедливости кадровых назначений. Значит, это мы все знаем, что, допустим, кадровые назначения – это все в основном выходцы из СДПК. А президент страны, он должен быть отцом народа, он должен справедливо смотреть на все партии, на все регионы, на все нации и объективно оценивать по профессиональным качествам, по деловым качествам, по человеческим качествам и справедливо, будем так говорить, назначать достойных профессионалов. Но этого не произошло. Может быть, семейное, будем так говорить, правление не так было заметно, да? Но клановое это есть. По большому счету, то, что было при Бакиеве, даже больше, при Бакиеве больше порядка было. Сейчас нет. В какой системе нуждается Кыргызстан? В президентской или парламентской? Не, вы знаете, я бы так сказал, что президентско-парламентская. Чтобы у нас был сильный президент, сильный парламент, и должно быть баланс власти. Но у нас, ну вот мы говорили до этого, я сказал, что при Атамбаеве он и его окружение заявлял о том, что установили парламентское правление. Но это на самом деле не так же, мы все знаем. Поэтому вопрос не в этом, вопрос в том, чтобы наши конституции и законы работали. Вот это самый главный вопрос.
Если у нас будет порядок, дисциплина и законность, не будет коррупции, тут уже вопрос такой, знаете, не принципиально важно. Принципиально важно, чтобы законы работали. Но законы, они работают избирательно, вы знаете. Какой вес имеет наше государство во внешнеполитической арене? Прислушиваются ли к нам другие государства? К примеру, вопрос экстрадиции наших беглых соотечественников и криминалитета обратно в страну никогда не решается. И все это несмотря на неоднократные запросы МИДа Кыргызстана. Тому много пример, как называемый вор в законе Азиз Батукаев, сын экс-президента Максим Бакиев и другие. Наши слова не воспринимаются всерьез? Ну, к сожалению, вот при предыдущем президенте имидж страны на международной арене слишком упал, если будем говорить. Потому что у нас была очень непоследовательная, беспринципная, я бы так сказал, эмоциональная политика. А это в международной практике не допускается, во-первых. И во-вторых, если такое есть, то ясно, отношение к лидерам, отношение к стране достаточно непростое, сложное. Вот вы помните, наверное, года 2 назад, когда нашу гражданку в Китае расстреляли, вы слышали, наверное, наши пытались их за перевозку наркотиков, но, к сожалению, ничего не смогли сделать. Или второй вопрос, допустим, вопрос виз, наверное, знаете, значит, сегодня в Китае очень сложный. И это связано, прежде всего, с имиджем нашей страны. После взрыва китайского посольства и после разных заявлений руководства страны отношение к нам поменялось. Ну, тут и китайскую сторону можно понять. Если в стране отсутствует порядок, законность и борьба, будем так говорить, с преступным миром не соответствующем уровне, то у них есть сомнения. Поэтому перед новым президентом очень серьезные задачи стоят по внешней политике. Если наши запросы в Европе ничего не значат, не говорит ли это о нашей бессилии? Что мы должны сделать, чтобы изменить отношение других к нам? Сейчас для того, чтобы решить эти вопросы, прежде всего надо право, международное право использовать и, будем так говорить, заключить соглашение. Это первое. Второе, ну, тут без всяких нужен политический торг. То есть, если вы даете нам такого-то, то мы сделаем так-то. Ну, хотя я вам так скажу, что вообще Великобритания, парадоксально, она достаточно консервативна в этом плане, очень сложно выдает людей. Даже обвиненные в экстремизме, терроризме, они очень сложно выдают людей. Но тут очевидно, что надо работать нашим правоохранительным органам. И третий вопрос, я хотел бы в этом направлении, как я повторюсь, первое – международное соглашение между государствами, второе – имидж страны, и третье – у нас, представляете, за 27 лет у нас международников, юристов на пальцах посчитать можно, которые могли бы в международных судах грамотно выступить. Кыргызстанцев, кыргызов, да? Ребят, которые бы, или девушек, которые бы грамотно могли отстаивать наши интересы. Вот вы об этом слышали хоть? Поэтому вот система кадровой подготовки международных юристов тоже очень важна. Вы работали при Акаеве, при Бакиеве, увидели краткое президентство Отамбаевой и правление Атамбаева. Все познается в сравнении. Расскажите вкратце, какие ошибки совершил Атамбаев? Какие меры должен принять Сооронбай Жээнбеков, чтобы избежать их? Вы правильно сказали, я всех 4 очень хорошо знаю. Я у Розы Исаковны был 4 года первым заместителем. Надо сказать, что у каждого свои были серьезные ошибки, я считаю. Что касается Атамбаева, ну, к сожалению, мой старый друг увлекся популизмом.
У него было больше заявлений, больше каких-то обещаний, но реальных дел мы что-то не заметили. Допустим, сколько рабочих мест создано, сколько заводов построено, насколько выросли молодежь, которая учится за границей, да? Сколько инвестиций и так далее. То есть больше популизма, я бы так сказал, какое-то даже преобладание авантюризма. И в кадровых вопросах, конечно, он доверял больше только своим близким. Или СДПковцам, или кто рядом был с ним, там охранник, шофер и так далее. Я думаю, что это была его очень серьезная ошибка в кадровых вопросах. Это еще скажется. Поэтому и если вы заметили, деградация власти произошла, и авторитет власти упал очень сильно. Сооронбай Шарипович, я думаю, что две вещи, что есть как бы у него положительного для старта, да. Во-первых, он верующий человек, и во-вторых, он воспитан в очень хорошей семье. Я знал его отца, когда работал в Аше. Вот я, честно говоря, а это же основа же, когда человек верит в что-то и воспитан в хорошей семье. Поэтому, конечно, ему, может быть, во всех сферах не хватает опыта, знаний, но тут зависит очень много, если он по справедливости подберет себе команду и будет доверять этой команде, и не только там СДПковцев или представителей какой-то партии, а в целом. У нас в обществе, я вам скажу, очень много умных, образованных, и опытных, и молодых кадров, и парней, и девушек, которые могли бы во благо страны послужить. Есть общеизвестный, знаете, сталинский принцип «кадры решают все». Он актуально остался и до сих пор. Если будет соответствующее правительство профессиональное, если будет министры толковые, как говорится, пользующие авторитетом в обществе, опытные, если будут депутаты, болеющие за страну, за дело, если будут губернаторы, акимы, опытные, со знаниями, болеющие за народ, я думаю, что наша страна очень быстро поднимется. В общем, народ готов к реформам, я так считаю. Только нужно создать условия. И вот почему, вы заметили, наверное, говорят, у нас люди богатые, а государство бедное. Это почему? Потому что есть разрыв между властью и людьми. Во всех делах должны руководствоваться национальными интересами, как во внутренней политике, так и во внешней политике, как в экономике, так и в культуре, образовании. Если президент страны, и правительство, и парламент будут озабочены именно национальными интересами, я думаю, что у нас все наладится. В мире есть примеры небольших стран, достигнувших невероятных успехов. Сингапур, Малайзия, Таиланд. Даже наши соседи по экономическим показателям обошли нас. Это вас не беспокоит, как гражданина и политика? Что мы должны сделать, чтобы развиваться? Конечно, меня беспокоит это. Я иногда по ночам просыпаюсь, потому что я люблю свою страну. Вот в чем проблема, я хотел бы сказать о бывших президентах. Да? Значит, главную проблему. Я никого не хочу обидеть, но я думаю, что они духовно не были готовы. Духовно не были. То есть человек, который пришел во власть первым лицом, он должен быть действительно верующим человеком, и действительно он должен болеть за страну и не за людей. Ведь человеку очень мало нужно. Вот мы вообще 6 миллионов всего. Мы достаточно группа риска народов входит по количеству, да, чтобы исчезнуть с земли, кыргызы. Самое главное, это один вопрос, это сплочение нации, единство нации. И потом уже, а как я вам сказал, сегодня у нас раздрай везде, к сожалению. Поэтому, если мы решим проблемы духовности, идеологии и научно-технический прогресс, он само собой придет. Даже молодежь сами приносит. Вот в решениях, в выступлениях за последние 7-8 лет вы слышали от имени наших руководителей, что это научный подход, что это технический прогресс? Я что-то не слышал, честно говоря. Все, баягали разборки, баягали оценки кому-то, клеймо ставят там и диамандать.
Пока мы сами не изменимся, страну тяжело поднять. Мы должны сами измениться. Но предпосылки для этого есть. При Акаеве внешний долг достиг 2,5 миллиарда долларов. При Бакиеве уменьшился на полмиллиарда. А при Атамбаеве увеличился до 4,5 миллиарда долларов. О чем это же говорит? Но это говорит о том, что было очень необдуманное правление и что не было четкой экономической программы. Ведь вот кто иностранцы приезжают сюда, друзья, открыто говорят, знаете, вы богатая страна, у вас деньги под ногами валяются. А так искать, это самый легкий вариант искать, брать долги, правильно? А как заработать своим трудом, своим умом и заставить работать то, что у тебя есть? Вы же знаете прекрасно, что, допустим, эти схемы, вот вы слышали недавно по ТЭЦ, да? Слушайте, в Алмате казахи отремонтировали на 3 миллиона жителей за 70 миллионов. Мы за 386. Это о чем говорит? Еще с какими там проблемами? Чуть, будем так говорить, Бишкек не загубили, да? А это же еще, слава Богу, что потеплело. А если бы такие морозы продолжались, что было бы с нашими людьми? В Китае 4 с лишним миллиарда, у нас там 1,5 миллиарда, да? Показатель таможенных пошлин, да, получается? Ну как так может быть? 2,5 раза. Это о чем говорит? Это все коррупция, это все контрабанда, это все безответственность наших чиновников самого высшего уровня. Поэтому, не беря долгов, можно было бы вот этот порядок навести, и быстро бы в казну деньги поступили. Аликбек Джекшенкулович, спасибо за ваши открытые ответы. Уважаемые телезрители, с вами была программа «Тет-а-тет». Сегодня моим гостем был доктор политологии, президент Международного агентства по развитию и политике Аликбек Джекшенкулович. С вами мы увидимся через неделю. До новых встреч!